По значимости для нас это был самый значимый, потому что в нашей будет бороться за титул временного чемпиона мира. Всегда будет. Очень приятно что завтра уже на нашей территории, всего, в Донецке, состоится бой за звание чемпиона мира временного. То есть может быть коснуться, что это такое все равно, что полуфинал чемпионата мира. То есть победитель этой пары Сервер Эмурлаев и, и Стас Каштанов, любой, кто из них победит, он будет боксировать с победителем пары Брайан Мэгги и Кестер. Вся команда, что пригласили, и что завтра вы, они нам дают возможность посмотреть такие классные большие бои. Я просто очень рада быть в вот эти поединки. А, конечно, как каждый раз, когда была уровень, вот эти бои, которые завтра у нас будут, в таком случае это еще лучше и лучше становится. А что будет завтра опять на Донецкой земле праздник профессионального бокса. Спасибо им за это. И дай Бог, чтобы появились новые. На весы приглашается Янга Киладзе. Девяносто триста. Девяносто килограмм триста грамм.